Итак, я проповедую сегодня на теме подготовка, залог всякого благословения. Подготовка как залог всякого благословения. В принципе, вы знаете, у нас второй, помимо школы Максвелла, которая у нас начинается, кто из вас в курсе, что еще у нас начинается на этой неделе? Не слышу. У нас 12-я годовщина начинается в этой неделе. Поэтому тоже к этому надо готовиться. Если не готовиться, то ничего не принять. Допустим, мы все ждем годовщину, да? Давайте я вам прямо так и скажу. Получат благословение с этой конференции только те, которые к нему будут подготовлены. Те, которые не будут подготовлены к нему, к сожалению, ничего так и не получат. Конференция придет и уйдет. И единственное то, что они только будут знать, это то, что было такое. И после конференции у кого-то будет новый подъем, новые ощущения, новый прорыв, новый этап своего движения, своего развития. А у кого-то хуже и хуже даже после конференции будет. Итак, что же отличает один от другого? Почему у одного будет такой большой прорыв, а у других будет наоборот, либо ничего не изменится, либо еще будет хуже, чем было? Всякий успех, который человек имеет или не имеет, будет зависеть от того, насколько он к этому подошел, насколько он был подготовленный или слабо подготовленный. Я хочу говорить, что успех, я хочу вам дать некоторые принципы сегодня, в основном. Просто дать некоторые слова мудрости. Мудрость главная. Успех не случайность. Успех не есть случайность. Успех предсказуемый. Всякий успех можно предсказать. Успех в жизни, благополучие в жизни может быть предсказуемый. Но, к сожалению, мало кто это знает. Поэтому мы зачастую натыкаемся на неудачи и набиваемся шишками. Из-за того, что не знаем, как же сделать успех предсказуемым. Итак, самый главный принцип успеха заключается в одной простой истине. Это то, что всякий успех и всякое благословение строится и зависим от определенных принципов и законов. Есть законы или принципы, которые отвечают за всякого успеха в жизни и всякого благословения. Либо человек послушается этим принципам и живет по этим принципам, и у него огромное благословение, либо он нарушает эти принципы, и у него огромная неудача. Самый главный секрет успеха, как я еще раз повторяю, это то, что жизнь руководимы определенными законами. Есть определенные законы, которые правят миром. Есть определенные принципы, от которых мир зависит. И если мы, то есть все в мире, в этом мире, зависит от определенных истин, принципов и секретов. Или законов. Поэтому Бог дал нам Библию, как книга, где содержатся всякие различные принципы, которые управляют всякого сфера жизни. Если вы хотите, если, допустим, мы говорим, можно два человека здесь, разводной и неразводной, то уже успел развестись, разводной, да? Давайте сюда. А кто уже жил больше 20 лет и не развелся? Давайте сюда. Вот два мужика. Один такой, другой такой. Сколько лет жил в семье? 9 лет. И через сколько развелся? 3 года в разводе.
через 9 лет прожили и развелись. А ты был верующим тогда? Нет. Вот почему. Не знали эти принципы. И жена, наверное, тоже была неверующая. Нет, и сейчас неверующая. И сейчас неверующая. Сколько лет вы уже живете? 27-й. 27 лет. Еще не развели. И даже мыслей нет. И не было, да. И не было. Слушайте, если мы говорим, у него была неудачная семейная жизнь, а у него почему-то жизнь как сказка. У них двух прекрасных дочерей. Мы всегда думаем, но не везет в жизни, но не получилось, но неудачно вышли замуж, или но не нашлись, как там говорят, когда разводятся. Характерами не сошлись. Вот. Характерами не сошлись. Да, не сошлись характерами. Как? Тогда надо жениться на мужчине, характер будет одинаковый. Еще раз. Ну, надо жениться тогда на таком, как ты. Тогда характер будет одинаковый. На мужчины, да? Так некоторые и делают. Берут мужчин, мужчины берут мужчин, а женщины берут женщин. Потому что мы сошлись с характерами. Вот эта фраза, это демонстрация нашего невежества и беспомощности. Это проявление неграмотности по жизни. Жизнь – это искусство. Жизнь – это большая игра. И в этом искусстве, в этой игре выигрывают те, которые знают тайны жизни. Те, которые знают принципы. Те, которые знают законы, по которым мир должен быть управляем и управляющий. Непонятно вам? Почему он не развелся? Не потому, что характерами не сошлись. Если мы сейчас спросим у него, сколько разница характера между ним и женой, список у него не будет меньше, чем у него тот же список. Но почему они все равно живут, уже 27 год, а они таки 10 лет не прожили? Скажу вам почему. Все зависит от того, какие законы и тайны, которые руководят именно этой сферой жизни, какие из них вам открыты и по каким из них вы готовы сами жить. Готовы ли вы жить по этим законам, которые управляют жизнью, или нет? Или вообще знаете ли вы эти законы или нет? Это что касается семейной жизни. Спасибо. Он не знал законов, семья не состоялась. Он знал законы, семья состоялась. Теперь, скажите мне, пожалуйста, сколько из вас, присутствующих в зале, не являются миллионерами? Есть ли кто-нибудь из присутствующих, который может говорить, что у него миллионный бизнес от тебя? Его бизнес приносит миллионы долларов от тебя в год или вообще есть. Миллионное состояние вообще есть. Есть ли кто-нибудь в зале? Не скромничать. Одна рука только, да? Значит, мы все живем по-украински, да? Один человек, который поднял руку, он с Америки приехал. Скажу вам, почему так получилось. То же самое истина здесь и здесь правда. Жизнь руководимая, управляется жизнь определенные законы. Всякий успех, всякая удача или всякая неудача зависит от тех истин или законов, которые вы знаете и которыми вы руководите в вашей жизни, или которые не знаете и ими не руководствуетесь. Если, допустим, человек удачно женился, не то, что удачно женился, у него счастливая христианская жизнь, семейная жизнь, это потому что он знает какие-то законы относительно семьи и живет по этим законам. Эти законы правят той сфере жизни.
Также, если человек хочет стать миллионером, мы должны знать, что есть законы, которые правят деньгами. Есть законы финансы, финансовые законы. Если вы будете знать эти законы, эти тайны, у вас точно так же, как для него была не проблема состояться в семейной жизни, также в финансовой жизни это будет элементарно просто вам состояться. Слушайте и заметьте себе этот закон. И следующий факт, истину, который я скажу, или мудрость. Все становится абсолютно просто, когда вы знаете принципы, по которым предназначена работать эта вещь. Жизнь становится абсолютно несложная и бесхитростная, когда мы знаем принципы и законы, которые Создатель жизни дал, чтобы руководить и руководствоваться той сфере жизни, о которой мы говорим. Поэтому так часто бывает, что один, допустим, успешно в семье, а в финансах, допустим, он никакой. Почему? Потому что он, может быть, кое-что знал еще, может быть, нахватал у кого-то где-то в книге какие-то, потому что он занимался этим и смог построить хорошую, успешную семейную жизнь. А вот, что касается финансов, может быть, он даже не изучал и не углублялся в этот вопрос. Он не научился этим принципам, которые могли бы ему помочь построить также такую же финансовую успешную жизнь, как и семейную успешную жизнь. Также во всех сферах жизни, воспитание детей или другие, которые вы хотите. Жизнь управляется определенными фиксированными законами. Допустим, если он смог применять, если мы, сможем выяснить, какими законами он, который жил в хорошей семье, у которой получается в семье, если мы сможем выяснить у него, какие главные принципы и тайны, да, и которые ему помогли построить хорошую устойчивую семью, если мы это можем выяснить, и если мы будем также применять эти принципы и дисциплинировать себя, чтобы жить по этим принципам, успех в семье получается предсказуем. И для меня также. Я смогу четко говорить, что и я могу иметь успех в семейной жизни, потому что я готов, я знаю тайны успеха в семейной жизни. Это принцип, что я сейчас говорю, это то, что ответственны за вообще понятие образования. Кому-то понятно это слово «образование»? Нет? Образование именно базируется на ту истину, которую я сейчас вам говорю сегодня, что все зависит от законов. Именно система образования была придумана из-за того, что умные люди выяснили, что если мы будем знать те принципы, по которым этот человек поднялся по этой лестнице, если мы будем также дисциплинированы жить по этим принципам, то мы можем достичь те же самые успехи, которые эти люди достигли. Понятно вам или нет? Таким образом, успех или счастье или благословение может быть предсказуемый. Поэтому Бог дал нам Библию. Бог хочет, чтобы мы имели все благополучную, успешную жизнь. И Он дал нам эти принципы. Но я не буду говорить о принципах и об успехе сегодня как такового. Я сегодня хочу говорить о принципе подготовки. И поэтому я назвал эту проповедь «Подготовка к чему? Благословению». То есть один из принципов, вы помните, я сказал, что мир управляется законами. Законы, которые вы знаете, есть определенные фиксированные законы, которые управляют мир. То есть принципы, которые управляют мир. Я хочу брать один из этих принципов, которые мы, может быть, знаем так, но не так сильно, может быть, относимся, не так серьезно к этому относимся, может быть. Но это есть принцип, это есть закон, который правит миром. Хотим мы этого или не хотим, этот закон все равно будет играть роль, и роль, которую она будет играть, будет определить
Нашу удачу или неудачу в жизни. Наша вся жизнь зависит от этого закона. Это один из законов. Я говорю, есть определенные законы, значит много законов, которые правят мир. Я поэтому привел вам пример. Семья или финансы. Можно много примеров. Но я хочу говорить сегодня об одном законе. Какой закон? Об одном принципе. О законе подготовки. О принципе подготовки. Именно с этого я и вам дал первый главный принцип, тезис, который я вам дал в начале. И эта тезис заключается в том, что подготовка есть залог всякого успеха, а также всякого благословения. То есть подготовка есть залог успеха. Подготовка есть залог благословения. Это есть один из законов, который правит миром. Хочешь, не хочешь, этот закон работает. Хочешь, признай этот закон, хочешь, пренебрегай этот закон, но те, которые пренебрегают этим законом, они пожинают в жизнь фиаско, разочарование, что не получается у них. А те, которые серьезно к этому закону относятся, у них все как по маслу получается. Итак, закон подготовки. Скажите, какой тезис под этим законом, что я говорил, давайте мы все раз, два, три повторим. Только 2% есть хорошие студенты. Какой тезис я дал вам под законом подготовки? Неубедительно, только с этой стороны поняли, с этой стороны ничего не поняли. Какой тезис я вам дал только что 2 минуты назад? Подготовка есть залог всякого успеха. Окей. Что это обозначает? Это простая фраза обозначает, что если я смогу подготовиться хорошо к чему-то, что у меня есть шанс быть успешным. Давайте мы скажем, все могут быть успешными. Но есть одно условие – подготовка. Почему я эту тему выбрал сегодня? По одной простой причине. У нас будет годовщина, у нас будет школа Максвелла. То думай заранее и подготовиться к этим мероприятиям, только этот человек может рассчитываться на благословение, которое наши гости привезли нам. Если вы не подготовьтесь к этим мероприятиям, вам нет надежды рассчитываться, вам и не надо рассчитываться на то, чтобы получить какое-нибудь благословение. Если мы подготовимся к конференции или к этой школе, мы имеем шанс, хороший шанс, получить благословение, которое эта школа нам даст. Если мы говорим, ну я просто пойду послушаю, вот так и ты уйдешь. Пойдешь, послушаешь, но ни с чем оттуда не уйдешь. А порой даже если ты не будешь подготовиться, допустим, я знаю точно, что многие из вас, и многие не только из вас, из наших членов, уже не попадут в эту школу сегодня. Вы знаете почему? Потому что они знают, что выборы назначены уже за год, полгода, 3 месяца уже выборы назначены. И школа тоже назначена уже сколько? Уже 3 месяца известно нам, что школа будет в эти дни. Но многие просто, школа, я студент, да, я буду учиться. Да. Они теперь пошли голосовать. Не рассчитывали. А потом пошли голосовать, обнаружили очередь там. Получается, не успеваю уже на школу. Многие из вас, которые должны попасть в школу сегодня на полседьмого, вы сидите здесь, вы даже еще не голосовали. Проблема. Как вы тогда успеете пойти голосовать, а потом идти в школу одновременно? Никак не успеете. Почему такие вещи бывают? Не подготовлены. А есть другие, которые наоборот подготовились, которые уже пошли с утра, с 6 утра пошли стать в очередь
избирательным участкам. И уже проголосовали, и теперь население день свободный, чтобы идти голосовать, чтобы идти в школу. Теперь они могут и получить благословение, то, что они голосовали, и теперь получить благословение, что они пошли в школу. Но это еще такой примитивная подготовка. А есть более серьезная подготовка, допустим, если вы хотите успех получить от этой школы. Допустим, вы знаете уже за полгода, что эта школа сейчас происходить, и хороший студент взял бы свой конспект уже за 2 недели или 3 недели до того, прошел бы уроки предыдущие, так, учитал бы все литературы, сделал бы все домашние задания, работал бы со своими 25 учениками. Вы знаете, условие этой школы в том, что если вы учитесь здесь, вы должны научить еще 25 других людей. И вы бы это делали, да? А кто-то говорит, а зачем мне это делать? Я успею. Молодец. Не проучился, допустим, год или 2 или 3 года, не обучал никого, ни 30, ни 25, ни 15, ни 5 даже не учил. Так? И вы знаете, что потом происходит? А мы все с вами, он хочет стать директором фирм, бизнесменом, политиком. А когда он просто получил школу Максвелла, я школу Максвелла закончил, галушка. Получил диплом, но задание, которое давали ему, чтобы он научился работать в команде, научился поднимать людей, группу, коллектив, лидеров, руководителей, он же не набирал 25, он же не набирал. Просто делал галушки, он же не изучал принципы, он не вошел, он не применяет это к себе. Поэтому он начинает думать, чего меня не получилось? Я эту школу закончил, и ту школу закончил, и эту закончил, и ту закончил. Я не состоялся, и все, не состоялся. Не получается. Очень просто. Потому что тогда, когда тебя просили, пока ты учился, практиковать, как работать с командой. Это то же самое, как наша церковь. У нас группа 12. Мы говорим, вся церковь должна набирать группа 12. И никто не набирает. А потом, мы забили, что если здесь в церкви, за бесплатно, без работы, без ничего, мы не можем набирать людей, чтобы работать с ними как по любви, без уставов, без строгих какие-то требования на работе, то точно ты не справишься с работой. Ни с командой на фабрике, ни с командой на работе. Любой работе. Если ты здесь не справишься, почему мы делаем группа 12 это? Чтобы мы все стали экспертами, лидерами, чтобы мы все стали грамотными в том, как работать с людьми. Ты не можешь вести коллектив. Если тебе здесь не удалось вести коллектив, то тем более там не удастся вести коллектив. Понимаете, что мы говорим? Жизнь есть подготовка. Жизнь дает всем людям шанс готовиться к благословению. Жизнь всем дает шанс подготовиться для успеха. Но из-за того, что мы зачастую пренебрегаем подготовки, это принцип, важнейший закон природы. Это закон природы. Это верующим и неверующим надо это делать. Это не важно в китайцам или африканцам. Это не важно, филиппинцам или американцам. Не важно, кто ты. Это закон требования природы. Это закон. Что такое закон? Закон – это необходимость природы. Или требование природы. Определение закона. Закон – это требование природы или общества. Требование к жизни. Это условия жизни. Если эта природа так требует, будешь готовиться хорошо, будешь хорошо подготовлен, все, жизнь будет улыбаться тебе. А будешь пренебрегать подготовки, жизнь она будет жестока тебе. Если человек пренебрегает подготовки, как жизнь к нему относится? Не слышу. Жестоко жизнь относится к человеку, если он что? Плохо относится к подготовке или пренебрегает подготовки. А если человек, наоборот,
готовиться, и тщательно, хорошо, и серьезно относится к подготовке, что жизнь делает с ним. Улыбайся ему. Скажите, жизнь улыбайся. Это объяснение вам. Почему некоторые люди плачут в жизни, а некоторые только смеются? Они, кто-то пренебрегал законами природы жизни, а кто-то послушался законы природы жизни. Зависит, какой твоя позиция. Итак, суть подготовки заключается в том, что завтра имеет что-то для меня и для тебя. Не слышу. В чем суть подготовки? Не слышу. Суть подготовки заключается в том, что завтра содержит, имеет что-то для меня. И не только, это не поименно для кого, для всех имеет что-то. Завтра содержит в себе что-то. Послезавтра будущее содержит в себе что-то. Послезавтра будущее содержит в себе благословение определенное для всех нас. Однако, это благословение в состоянии принять только тот, который сегодня подготовиться к этому к этой завтрашней реальности, завтрашнему дню. Тот, кто сегодня готовится к завтрашнему благословению, будет в состоянии его принять. А тот, кто пренебрегает сегодняшней подготовки, когда завтра придет, завтра его заставит врасплох. И он не будет в состоянии выполнить те требования, которые выставляет ему завтра. Потому что каждый день выставляет нам определенные требования, определенные вызовы. Каждый день, каждый новый день имеет свои вызовы и требования. Каждый новый день выставляет нам вызовы, бросает нам вызовы. И те, которые подготовили к этим вызовам, сегодня они в состоянии принять это завтрашний вызов, потому что они сегодня готовы. И качество и количество подготовки непосредственно влияют на результат. Допустим, у нас сейчас выборы, да? Многие из ребят наши, которые сейчас пошли в выборы, особенно, я не хочу называть, но некоторые пастора, которые только последний месяц все забежали, и ко мне забежали, пришли, мы сейчас решили баллотироваться. Даже 3 месяца назад они даже не в курсе, что буду баллотироваться. Недалекость. Но как конечно, что мне делать, как пастор, надо все благословлять. Я все благословляю. Однако, знаете, что если кто проигрывает, это будет из-за того, что либо не подготовился, либо плохо подготовился. И качественно, и количественно. Кто-нибудь слушает меня или нет? Чтобы это не повторилось на эти годовщины, я прошу вас, братья и сестры. Люди, которые к нам приезжают на эту годовщину, чтобы сюда попасть, им надо готовиться. Допустим, кто из других городов приехали на годовщину уже сейчас? Вот, из какого, есть ли группа людей, есть ли коллектив, группа? Нет группы, да? Вот, допустим, группа латвийцев, эстонцев. Вот, давайте посмотрим на эту группу эстонцев, которые приехали. Причина, почему они сюда приехали в воскресенье, хотя у нас годовщина начинается в четверг, только потому что они что? Подготовились. Они это себя подготовили. Это то, что они здесь. Но благодаря тому, что они приехали сегодня, я им сделал одно предложение, которое я даже не планировал. Хотя они уже здесь были раньше, но то предложение, которое я им дал, чтобы они смогли увидеть церковь и устройство церкви, помимо просто зала
и богослужение, они бы никогда его не знали. А это может даже дать им больше, чем вся конференция им даст. Потому что приехали, подготовка. Вот другой пример. Но, однако, это мы сейчас видим только вот эта подготовка. Но чтобы они могли здесь сидеть, кто из вас знает, что им надо было получить, кому из них надо было визу получить, может быть, не надо визу, но им надо было покупать билеты. А чтобы купить билеты, надо отпроситься с работы. Чтобы отпроситься с работы, нельзя просто прийти сегодня и говорить, я не приду на завтра. Нет, это надо какое-то время. Да, но это не серьезно, да. И поэтому надо хотя бы месяц или 2 месяца, чтобы отработать это время. Потому что ты знаешь, что я неделю не будет на работе, значит, ты идешь и предупреждаешь, пишешь заявление, соглашаешься с директором или с менеджером или что. То есть ты накопляешь деньги определенные, чтобы купить билет, накопляешь деньги, чтобы, готовишься, либо звонишь сюда, чтобы тебе нашли квартиру или гостиницу. На это тоже деньги надо накопить. Однако я вам скажу, что другие люди также в Эстонии также хотели бы попасть на эту конференцию. Но вы знаете, почему только эти попали? Подготовились. Почему? Допустим, те, которые не попали, они, допустим, у них есть разные оговорки, как у всех. Они скажут, допустим, денег нету. Молодец, не подготовился. Если бы подготовился, накоплял бы уже эти деньги. И уже бы достаточно было бы, чтобы приехать. Но нету возможности, у меня семья, некого сидеть с ребенком, молодец. Нету подготовки. Если подготовка есть, он бы уже нашел, кем оставить ребенка и так далее, и так далее. А кто-то говорит, нет, это мы не можем, с работы не опускают. Молодец. Если бы ты действительно подготовился, ты бы уже отработал эти часы заранее. То есть, причина зачастую наших многих неудач, мы находим разные какие-то объяснения, какие-то оправдания, но на самом деле, в чем эта причина? Не подготовки, отсутствие подготовки. Правильно говорю или нет? Окей. Но я еще не закончил мысль. Слушайте внимательно. Церковь. Не теряйте бдительность. Слушайте внимательно. Тоже подготовка. Если им, иностранцам, нужно было уволиться с работы, взять отпускной с работы, если им нужно было накоплять деньги на квартиру здесь жить в Киеве, если им надо было деньги накоплять на билеты и так далее. Братья и сестры, то нам с вами не надо пройти все эти очень сложные, трудоемкие этапы подготовки. Однако я хочу вам сказать, обман заключается в том, что мы думаем зачастую, я же здесь в Киеве. Мне ничего, сейчас не готовится. Какая подготовка еще нужна? Я же здесь в Киеве. Все, одену, соберусь и пойду. Нет, если их подготовка, это билеты покупать, визу, это самое, квартиру найти, гостиницу снимать, то у нас должна тоже быть своего рода подготовки. Свое уже подготовка. Тоже надо взять отпускные с работы. Кто уже взял отпускные с работы за эту неделю? Вы видите? 5%. Проблема. А потом вы пропускаете первое служение, второе служение, третье служение, а потом вы будете кого-то обвинять, что вы пропустили. Это у вас проблема. А потом вы будете говорить, а как то? Врач вам не расскажет все, не успеет. Но хорошая подготовка, о чем говорится? Что он уже думает об этом за год, за полгода. Уже брал эти выпускные. Если кто еще не успел, если вам еще повезет, если вас еще отпустит, хочу вас предупредить, чтобы вы все взяли отпускные за эти 3 дня, чтобы ни одно служение не пропустить. Четверга до воскресенья, чтобы присутствовать на все. Второе предупреждение. Кто из вас уже взял билеты на семинары? На семинары кто уже взял билеты?
Видите, никто, 2-3 человека. Проблема у вас. У вас конкретный кризис. Потому что вы же не попадете на семинар, у вас проблема. Потому что приезжие наши соберут эти все семинары, а потом вы будете плакать, потому что мы будем продавать кассеты семинары почти той же самой стоимости, как сами семинары. У вас проблема. И если вы не попадете, сейчас вам придется кассеты покупать, и вас при этом там не будет. Поэтому вы есть члены этой церкви, но не подготовились. Проблема. Серьезная проблема даже причем. Никто не поднимал руку, никто не купил. У вас неприятности. Потому что если вы ждете, пока сама конференция, все, финал, конец. Сейчас прямо даже здесь стоит вот этот столик. Это уже стоит месяц. Продают тут месяц. Приезжие другие приходят, берут, а свои двоечники. Проблема. Потому что нет культуры. Культуры самодисциплины, культуры подготовки, культура управления самим собой, временем, культура чувствовать, заранее все делать. Заранее все делать. Я надеюсь, что те, которые это еще не сделали, вы сейчас это сделаете. Правильно надеюсь или нет? Все, обиделись на меня, замолчали. Возьмите сегодня, потому что завтра еще будет, и все. Бегите, возьмите для своих родственников, для своих близких, для своих домашних групп, возьмите свои билеты вовремя. Окей. Следующее. В чем выражается подготовка? Практически. Давайте я вам скажу. Подготовка очень просто, можно сказать, на языке обыденного. Подготовка это просто. Думать и сделать заранее. Вот, пишите это так. Думать и делать заранее. Можно сказать, что такое подготовка? Это думать заранее и делать заранее. Если прежде чем перед какой-то задачей, перед наступлением какого-то дела, думать, собраться, думать, прежде чем делать какое-то действие. Думать, прежде чем приступить к какому-то делу. Подготовиться, значит, делать что-то заранее, которое вас делает более, собранными и способными решать и выполнять ту задачу, которая перед вами стоит. Заранее. Это просто значит заранее думать. Заранее планировать. Заранее что-то подготовка значит заранее. Итак, если я иду на конференцию, подготовка к конференции, это все, что я сделал заранее к этому конференции. Это значит, что если, допустим, я слышал, что Майлз Монро едет к нам проповедовать, я беру его книги и стараюсь максимально прочитать до того, как с ним встретиться, чтобы мне понять ход его мысли. И чтобы до меня дошло, что он пытается сказать. Потому что просто так взяться и просто так прийти, ты думаешь, что ты понимаешь. Когда, допустим, вы сейчас меня понимаете. Вы думаете сейчас, что вы меня понимаете, да? Но ничего вы не понимаете. Вы это слова понимаете, я знаю. Но кроме слов останется только 2% всего того, что я сказал вам. Тяжело запомнить и знать все после просто лекции одного. То есть вы не догоняете еще. Это еще не дошло до вас. Это вы так думаете, что дошло. Но вы сейчас видите отсюда. То мама звонила, то дочка звонила, то муж звонил, то сюда надо поехать. Останется из тех информаций, которые вроде бы сейчас все понятно, останется только крошечки. Вот почему подготовка. Поэтому, если вы, допустим, слышали, что Тед Хаггард идет, надо быстренько идти его либо кассеты предыдущие взять,
либо книги его взять. За 2 дня и 3, которые остались, постараться хотя бы что-то прочитать. И то же самое Крефло Доллар и другие, которые будут выступать. Кен Ульман, пойди в интернет, посмотри, допустим, некоторые люди здесь у нас идут и берут кассеты, и покупают билеты только по громким именам. А тут на конференции приезжают много негромких имен, которые мы даже с вами не знаем. Вместо того, чтобы пойти исследовать чуть-чуть, а кто же такой Кастило из Мексики, а кто же такой Улмер из Лос-Анджелеса, а кто же такой Тед Хаггард, и получить какие-то предварительные информации, прежде чем определить для себя, что это мне надо. Некоторые просто послухали, и все, а потом бывают разочарованы после того, как событие уже прошло. Вы понимаете, что я говорю или нет? Или не совсем? Или слишком откровенно с вами? Поэтому если пройти по интернету даже, просмотреть, все прочитать, тогда ты больше в курсе, что тебе вообще надо. Ты знаешь, кто больше может отвечать на твои потребности и нужды. Итак, подготовка – это не просто заранее что-то делать. Подготовка – это действовать заранее. Действовать заранее. Действовать заранее. Подготовка – это выяснить все, что можно только выяснить об этом деле заранее. Допустим, если вы хотите стать пастором, выясните все, что только можно выяснить о пасторстве. У успешных людей читайте книги, прежде чем идти на это поприще. Вы хотите выйти замуж, прочтите все книги. Видите, как пастор Наташа сегодня выступила, да? И говорила, почему я так поздно узнала все, что я узнала о семье. 60 лет. А почему так поздно? Потому что она жила в Советском Союзе. Лишь бы выйти замуж, сам факт. Никто не учил. И она сама и не пыталась. Самое главное, мы думали, подготовка, чтобы выйти замуж, молодые наши, как они выходят замуж. Самое главное, краситься, прическу сделать. И одесса хорошо, вот визитная карточка, чтобы выйти замуж. А потом эта визитная карточка так разломает потом. Так подводит потом. Потому что самая главная визитная карточка выйти замуж. Не то, что у меня длинные ноги, у меня длинные руки. Самое главное, это совсем другое. Визитная карточка выйти и быть успешным в браке, это совсем другое. Это не сколько ног и сколько рук длинных. А это настолько ты подготовишься. Подготовка. Кто-нибудь слушай меня или нет? Подготовка. Так что такое подготовка? Это значит, я читаю все книги. Все, что я могу только приобрести, книги, знания об этой теме, прежде чем я туда иду. Хочу заработать деньги. Читаю все книги. Все, что только могу читать, все знания, которые могу только принять, это подготовка. Слушайте, кто когда-то видел беременность женщины? Беременную женщину кто когда-нибудь видел? Видели, да? Теперь второй вопрос. Аллах. Второй вопрос. Кто из вас заметил, что не все беременные женщины, которые зачинают ребенка, доводят до конца это дело. Что не все, кто когда-то стал беременным, успешно рожал ребенка. Вы в курсе об этом? Как этот процесс называется, когда не получается, не потому что человек аборт делал, выкидыш или аборт.
Теперь смотрите сюда. Точно так же, как все сочиняют физически ребенка, также все мы с вами, Бог дает сочинять определенные судьбы, видение, благословение, успех. Мы все беременны, все, мужчины и женщины, мы бываем беременными идеями, видением, призванием, миссией, задачей. Бог вложил и влагает в нас, и влаживая в нас всякие видения, всякие призвания. Мы все бываем беременны каждый день и каждый месяц. Но вот причина, почему мы все еще не состоятельными, и все еще не успешны, и все еще не отличались, как хотелось бы, это зачастую из-за того, что мы не понимаем, что то, что ты забеременел, это еще не значит, что у тебя будет роды. Абсолютно нет. То, что ты забеременел, это еще не значит, что у тебя будет автоматически роды. Чтобы всякая беременность закончилась благополучным родом, и еще и здоровым ребенком, требуется сумасшедший период, какое-либо слово, очень тщательный, очень такой, скрупулезный, тяжелый даже период подготовки. И насколько женщине удается себя сберечь, наблюдать за собой, сохранить себя, кушать правильно, делать правильные действия, умно вести себя, когда не нужно бежать, когда не нужно поднимать, когда не нужно скакивать и так далее. Если удастся ей этот период подготовки все сделать, и даже в процессе родов, если подготовка и все это будет успешно, тогда мы радуемся новым появившимся на свет ребенком. А вот этой радости не видать многим тысячи других, которые даже порой это единственная беременность, которая у них будет вообще во всю жизнь. Но все равно заканчивается выкидыш из-за того, что отношение подготовки несерьезное, неоднозначное, недостаточно качественное. Так вот, слушайте, друзья мои. Так и с нами происходит. Мы все беременны каждый раз. Но вот выкидыш больше рожденных детей. Без подготовки, всякое видение, всякая мечта заканчивается выкидышем, абортом. Абортируется. Может быть, не добровольно, не по своей воле, но абортируется. Всякое видение, даже если сам Бог вложил это мечта у вас, чтобы Бог вам не проговорил, даже если ангел явился вам, даже если Иисус сам пришел и сказал вам, ты будешь то и другое, и ты не будешь подготавливаться к ним, даже Бог будет беспомощный, чтобы у тебя что-то получилось. Это видение, даже которое ангел или сам Иисус принес, обнаружишь, что закончилось абортом, выкидышем. Всякое дело, какое бы оно ни было благородное или божественное, если не будет подготовки, заканчивается провалом. Если вы не хотите, чтобы эта конференция, эта школа Максвелла закончилась ничем, абортом и провалом для вас, подумайте сейчас, чем я могу подготовиться? Что я могу начинать сейчас делать, чтобы получить максимум пользу? Вот, допустим, кто-то пойдет в эту конференцию, на эту конференцию и получит одно благословение,
а тот пойдет, вся его жизнь изменится. Вот, допустим, такой пример, я уже заканчиваю все. Вот один пример. 2 года назад одни молодые люди из другой церкви, между прочим, они были безработными. Но они приняли решение не только ходить на конференцию, но и служить на конференции. У одного из них была машина, у другого не было ничего. Но они решили, что с этой машиной друга, они даже не из нашей церкви, но подали сюда заявку, что мы хотим послужить, мы хотим помочь. У нас нет работы все равно, что поделаешь. Будем сидеть с утра до вечера на конференции. Именно тогда, на десятилетие, приехал Тед Хаггард. И я, и Тед Хаггард, мы говорили о том, приобретайте земли. Надо землю приобретать. Вы помните эту историю? Купите землю. Возьмите это самое, накопляйте, кроме десятины. Возьмите свою десятину, принесите Богу и пожертвование. Но кроме этого, окладывайте еще одну десятину. Для своей будущее. Что-то начните делать. Помните это? И вы знаете, эти 2 ребята, у них было только $35, чего они начали. А один из них, дизайнер. И пока они сидели в этом зале, у них были идеи закупить землю и начинать строить дома и продавать. Они говорят, у нас нет денег ничего. Но в этой проповеди мы говорили, не надо деньги, только возьми идеи, возьми видение. Они, получили все планы на эту годовщину. Через год они пришли ко мне. Это было на 10 годовщину, на 11 годовщину пришли ко мне и говорили, пастор, год спустя мы сидели у вас в церкви. Мы даже не из вашей церкви, но мы возили людей. И ваша слава запала нам на сердце. Мы решили делать все, что вы сказали. И сейчас у нас больше $1 миллиона предприятий. Только за год. Сейчас еще больше. Потому что люди относились качественно и серьезно. Конференции. Давайте преклоним голову. Подготовьте душу, подготовьте сердце. И дайте Богу, попросите у Бога, чтобы Он дал вам мудрость. Мудрость. Подготовиться к этим событиям, которые у нас, а также дальнейшем в вашей жизни. Чтобы вы могли быть подготовлены ко всем, прежде чем они придут. Чтобы жизнь не стала для нас сюрпризом, а чтобы жизнь стала для нас урожаем. Поговорите с Богом, чтобы подготовить свое сердце. Кому-то из нас надо каяться. Если вы чувствуете, что вам надо покаяться, вам надо раскаиваться, что у вас отношение такое, собачное, или как там называется. То есть вы несерьезно, что подходите к делу. Давайте попросим, чтобы Бог простил нас. И попросим, чтобы Бог помог нам состояться в тех призваниях и готовиться, уже начинать готовиться сейчас. Даже если мы чувствуем, что еще 10 лет впереди, или 20 лет вперед, давайте мы начнем уже сейчас к чему, ко всему в своей жизни. Изменим свое отношение, что я начну готовиться качественно, серьезно. Может быть, поэтому у тебя нет мужа еще. Может быть, поэтому у тебя нет работы. Может быть, поэтому у тебя нет то, о чем ты мечтаешь. Потому что у тебя плохое отношение к подготовке. Господь, в имени Иисуса, мы благодарим Тебя за это слово. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты явил себя нам через Твои истины еще больше. Чтобы никто не остался равнодушным. Чтобы мы все изменились. Изменились внутри себя, изменились к жизни, изменились в действительности, которая окружает нас. Помоги нам, Господь, действительно менять свое мышление, а также быть более подготовленными и собранными ко всем вещам и делам, которые мы будем делать в жизни. Дух Божий, возбуди в нас ревность.
И дай, чтобы Твоя благодать пришла на нас для этого все. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Я хотел попросить одного-двух человека, которые могли бы свидетельствовать кротко об этой проповеди, которые практически, именно практически в своей жизни, может быть, в вашем опыте, в вашей жизни, были что-то подобное, где подготовка помогла и где недостаточной подготовки, наоборот, помешала. Если есть таких людей, одного-двух, побегите сюда ко мне вперед. А пока они идут, пастор Николай, подойдите сюда, поприветствуйте, и у него хорошие свидетельства такие. Да, мы приветствуем вас из горячей Эстонии. Горячие эстонские братья вот приехали. Ребята, не расходитесь. Не зря говорят про эстонцев, что они горячие эстонские парни, потому что Эстония сама по себе весьма севернее, чем Украина, и поэтому только горячие парни могут жить на севере. Теперь о свидетельстве. Я хотел бы поприветствовать дорогую церковь, передать вам приветствие из Эстонии и рассказать о том, что мы здесь были 2 года назад на 10-летии. И до этого ваш пастор был у нас в Эстонии и служил там. Мы с пастором Наташей были. Да, с пастором Натальей там были. Поэтому у нас был очень интересный резонанс. После этой конференции я писал пастору и рассказал о том, что произошло с одним лютеранским пастором, который взял проповедь пастора Санде, которая называлась «Приди домой». Пастор наверняка помнит, это была такая очень революционная проповедь, и он с этой проповедью пошел на кладбище, взяв ее в большой магнитофон с колонками. У эстонцев есть такой тоже вот религиозный праздник, воспоминания мертвых, как и гробки, такие же, как и здесь. И вот он знал о том, что невозможно получить свою паству, нигде ее получить в своей церкви, как бы люди особо не посещают собрания, богослужения. Но он знал, что обязательно члены церкви придут на кладбище. И он выставил магнитофон, поставил проповедь пастора «Приди домой». Эта фраза звучала в этой проповеди, по-моему, если я не ошибаюсь, более чем 50 раз. Причем очень громко и очень так звонко. И теперь представь, после того, когда пастор говорил по-русски, после этого переводчик переводил на эстонский язык. И вот теперь представьте, посередине кладбища через колонки звучит призыв «Приди домой!» И потом по-эстонски, потом «Приди домой!» Люди боялись зайти на кладбище. Как только пастор Сандей может сказать. Люди боялись зайти на кладбище и вызвали полицию. Полиция была очень удивлена тогда, когда пастор церкви таким образом хотел призвать членов своей общины, чтобы они пришли домой в общение к Богу. Вот такое интересное было событие. У меня вкратце несколько свидетельств о том, что произошло. Пастор, уехав, посеял очень интересные семена, которые начали всходить уже очень скоро. Через несколько месяцев после этого у нас звонок в офис, звонит молодой мужчина, говорит: могли бы ваши пастора прийти и помолиться за мою жену? Я был в офисе и спросил: а в чем дело, что случилось? Он сказал: вы знаете, моя супруга, у нее 4-я стадия рака. Ее выписали из онкологической клиники домой, выписав ей наркотики, выписали домой умирать. На сегодняшний день никто уже не лежит в больницах, чтобы там умирать, потому что это слишком дорого, выписывают людей домой. И он сказал, что... Я говорю: а как вы узнали вообще о нашей церкви? Мы готовы прийти, как вы узнали? Он сказал, что один из профессоров в Америке по интернету дал мне совет: найдите пятидесятническую церковь, потому что среди них Бог, бывает, делает чудеса. Он набрал в интернете пятидесятники, Эстония, Таллин, и вот выпала наша церковь. Пока он гулял по сайту, он получил сам спасение. Позвонив, мы приехали, пастор Виктор, вот тоже со мной здесь, это пастор прославления в нашей церкви. Мы приехали домой, очень убогое такое, очень простое убранство, около 12 квадратных метров. Жена на кровати, в ней 42 килограмма,
упавшие щеки, завалившиеся глаза, серое лицо, умирающий, скрюченный человек. Мы начали молиться, начали провозглашать, и Бог открыл о том, что нужно изгнать духа смерти. Изгнав духа смерти, пришло новое слово – провозгласить в нее дух жизни. И мы провозгласили дух жизни. Ну и, конечно же, помолились молитвой грешника, как всегда. Но вот эти две вещи были сверхъестественными, что мы делаем обычно вот около человека в таком состоянии. И пригласили в церковь. Сказали, приходите в церковь, вот адрес, добро пожаловать. Человек лежит уже который месяц, умирает, добро пожаловать в церковь. Такие добрые пастыря приехали. Мы вернулись обратно. Он сказал, что я постараюсь, может быть, как-нибудь. На следующем богослужении мы их встретили. Он привез свою жену на такси, на руках ее заносил на собрание и постилал раскладушку. Около 4-5 собраний она просто лежала на раскладушке и лежа вот в таком состоянии слушала собрание, богослужение, свидетельства, песнопение, хвала, поклонение, в общем, все. Через несколько служений он начал ее уже поднимать, она уже сидела. И сегодня этот человек, помощник и действующий секретарь в воскресной школе, активный участник группы «Шалом», творческая группа танцев, человек, который снова работает бухгалтером, муж ее старший пастор вот одной из домашних церквей. Поэтому слава Богу, Бог совершает чудеса, друзья. Рак должен отступить, дух жизни имеет силу над духом смерти. Спасибо, пастор Николай. Мы очень благодарны, что вы будете с нами на этой неделе. И мы хотим, чтобы Эстония и Украина больше не разъединилась. Чтобы духовно мы стали одними, братья и сестры во Христе. Спасибо, пастор. Может быть, короткое свидетельство. У нас здесь в группе еще есть одна сестричка, Галина Ивановская. Родилась на Украине, сама полячка по национальности, жила в Мурманске, и вот она теперь в Эстонии. После проповеди, когда здесь проповедовал Тед Хаггард, который говорил, и вот эта удивительная книга... На конференции, именно на конференции. Да, здесь на конференции, который говорил о том, что есть возможность проповедовать Евангелие необычным путем, как мы это делаем. И там был пример приведен, как женщина, которая выгуливает собаку, и через выгуливание собак организовалась вот такая группа людей, и вот, просто на том, что человек умеет делать. Я загорелся этим. И еще после того, когда вы проповедовали у нас в церкви о том, что каждый может быть пастором в том кругу, где он находится. Я начал вылавливать в своей же церкви, то есть как бы, ловить надо в своем же пруду, нечего ловить как бы в чужом. Узнав о том, что наша Галина удивительный кулинар сама по себе. Она не профессионал, но очень хороший любитель. Так же, как, наверное, и вы все, дорогие женщины на Украине. Но это удивительный дар, так хорошо и вкусно готовить. Почему бы им не служить в Царстве Божьем для расширения Царства Божьего? Почему бы через это, как через инструмент, не приобретать людей для Царства Божьего, для церкви, чтобы они могли бы прийти, покаяться, освободиться и могли бы служить точно так же? Каким образом? Я начал осмелять ее, я говорю, Галина, что вы думаете, если бы начать маленькие кулинарные, просто вот какие-то, вот кружок какой-то кулинарный. И вот шло время, слово делает свое дело. Галина говорит, я готова, давайте. Я говорю, составьте маленькую программу, каких-то 12 там уроков, там обед, там что-то там закуска, обед, сладкое, да, там, как все полагается, все по пунктам. Было подготовлено, сделано. Она говорит, пастор, я не знаю, как это сделать. Я говорю, я знаю, как это сделать. Вы, главное, подготовьте эту часть. Мы нашли название для этой группы. И утром, перед тем, как поехать в офис, мы уже договорились, что мы начинаем это служение, сделаем объявление воскресенья и позволим членам церкви прийти. Но утром Бог сказал мне, что не члены церкви, не только члены церкви, но члены церкви, которые возьмут с собой своих неверующих друзей, смогут стать
частью вот этих кулинарных курсов. И таким образом наши сестры должны были найти своих неверующих подруг. У кого они есть, мы увидели, что, оказывается, немного неверующих подруг смогли прийти. И через это есть возможность проповедовать и достигать душ и людей. Поэтому вот такое короткое свидетельство о том, что есть возможность через то, что мы умеем делать, но выйдя за стены церкви таким образом, немножко помочь, но то, что ты умеешь делать, плюс Бог, и получается вот такая удивительная... Даже кулинарий, так что все женщины, вы все уже имеете свою группу 12. Только начните приглашать неверующих на курс, как готовить чай и как готовить обед, и все, ваша группа набрана. Спасибо. Здравствуйте, дорогая церковь. Все, что говорил пастырь, оно проносило сейчас в моем сознании. И я видел, что то, что мы сегодня имеем с моей женой, это только благодаря подготовке. Когда-то Бог мне проговорил, что детям нужна семья. Я работал с беспризорными детьми, и я понял, что детям нужна семья. Бог сказал это прямо мне в сердце. У меня не было паспорта, у меня не было прописки, у меня не было где жить, у меня не было семьи, у меня были только одни проблемы. С большой буквы их было очень много, но я ухватился за это видение. Я начал работать в этом направлении. Где-то косвенно я видел, как организовывался детский дом семейного типа в селе Кожанка. Я понял, что это то, что я хочу. И я начал молиться, я начал идти дальше. Что происходило потом? Потом Бог привел на мой путь девушку. И когда мы с ней общались, оказывается, у нее такая же мечта была, как и у меня. Организация детского дома. Мы сразу в бой ринулись, мы расписались, мы все сделали как надо. В нашей церкви по правилам мы расписались. И мы пошли идти дальше. Оказалось, что детский дом для нас проблематично организовать. Спонсорские организации не хотели с нами работать. Мы молодые, у нас нет опыта, с нами не хотели разговаривать. Мы непонятно кто и откуда. Мы начали перебирать законы и увидели, что есть другая форма. Это приемная семья. Мы двинулись в этом направлении. Мы приняли решение двигаться к детскому дому поэтапно. Мы продали квартиру в городе Киеве. Мы узнали, какие условия были необходимы для того, чтобы нам дали детей. Мы создали сразу же с остатка денег, мы создали эти условия. И мы пришли, мы узнали, в каких районах действует эта семья, кто спонсирует, какие организации принимают участие, какие этапы регистрации. Мы пришли в город, Броварской район, но мы пришли в город, так как в районе не действовала даже такая программа, она еще не работала. И нас просто обняли. Они говорят, мы только-только задумались сделать рекламу, а вы уже здесь. Мы только-только собрались, а вы уже здесь. Подготовка. Вчера, буквально вот на прошлой неделе нам позвонили и говорят, звонили с министерства и очень просят, чтобы вы приехали на пресс-конференцию. В пятницу мы были на пресс-конференции, где были задействованы наши центральные масс-медиа, и мы понимаем, что на сегодняшний день это благодаря той подготовке, которую мы прошли раньше и которой мы шли. Аминь. Мы даже вас видели по телевизору. Может быть, кто-то видел их по телевизору? Вот это члены нашей церкви. Они их считают сейчас самыми образцовыми, как вас считают? Ну, так и говори. Микрофон говори. Нас считают лучшей приемной семьей Киевской области. А он был здесь, просто бродил здесь. Ни работы не было, ни семьи не было, ни дома не было. Ты был в тюрьме, нет? Очень давно, но это было больше 10 лет назад. Сидел в тюрьме, вышел, пришел в церковь. И теперь образцовая семья в Киевской области. Жив Бог! Но это самое интересное, как будто ему повезло в жизни. Нет. Слушайте, что такое везение? Напишите определение везения. Везение – это не то, что кому-то повезло. Везет только подготовленных. Если вы подготовлены, ситуации будут работать на вас так, что все будут говорить, что вам везет. А если вы не подготовлены, ничего не везет. Вот почему они поехали туда,
Если бы не поехали туда, их бы не нашли власть. Но потому что они были подготовлены здесь, продали дом здесь, поехали туда, так можно их обнять, говорить, что мы вас и ждали. А кто-то с ним, кто-то пришел в церковь, кто-то с ним тоже в Киеве сейчас бродит до завтра. Проблема. А теперь он уже всю Украину учит. Дайте Богу славу. Только нам надо тебе помочь зубы ставить. Со следующей недели я уже буду работать. Уже есть? Да, уже что-то есть, уже Да, можно деньги есть начинать. на него? Есть, часть Если суммы нету есть. денег, ты придем, Часть и суммы мы есть. вам И поможем. я хотел бы пригласить всех, в чем сердце лежит любовь к детям. Подходите, мы поможем вам. Есть разные формы работы, и для этого не обязательно соблюсти все условия. Подходите, мы ждем вас. Класс. Молодец. Будьте благословенны, дорогая церковь. Меня зовут Вита. Я хочу засвидетельствовать о подготовке к семье, к счастливому супружеству. Когда мы с мужем, мы еще были не женаты друг с другом, но Бог нам открыл, что Он хочет создать семью. Мы не знали, какой должна быть правильная семья. Какой она не должна быть, мы уже знали. И какой мы не хотели, чтобы она была, мы тоже знали. А какой она должна быть, мы не знали, поэтому пошли на школу подготовки к браку. Пастор Людмила советовала нам пойти потом на консультацию. То есть мы прошли школу подготовки к браку, потом прошли консультации по планированию семьи, консультировались с врачами, особенности физиологии мужчины и женщины, о методах предохранения. То есть мы просто очень серьезно готовились. И Молодец. Это вы очень знаете, хороший вопрос, очень хороший пример. Потому что есть некоторые молодежь в нашей церкви. Вроде бы я учу, говорю, но не доходит. Есть некоторые молодежь, женятся, и смотрят, через год уже бегают каким-то еще малышом. Они говорят, пастор, надо благословлять. Конечно, благословляют, ничего не говорю, чтобы не портить их настроение и их несчастье. Но это двоечники. Потому что когда женятся и сразу заводят ребенка через 9 месяцев или через год, это просто двоечники. Потому что вы не успели узнавать друг друга. Вы думаете, что вы узнаете? Хорошо, когда с неприятностью начнется, вы поймете, что Боже мой. Потому что когда ребенок придет, это последующие 18 лет, вам некогда заниматься друг другом. Вам некогда познавать друг друга. Вы только будете, особенно жены, только будете отвлекаться на детей, и только потом после первого, и второй обязательно, после третьего. Это если 18 лет в хорошем случае. А если второй, третий, это еще, короче, на всю жизнь вы можете и так и не познать друг друга. И только конфликты, и драки и так далее. Подготовка говорит. А потом они всем мне говорят, пастор, это случайно. Пастор, это мы готовы, мы предохраняли, что-то не получилось. Плохо предохраняли. Подготовка была ужасная. Значит, не было подготовки. Или плохая подготовка. Видите, что говорит? Потому что были такие ситуации в нашей церкви, когда люди женятся, а потом приходят к нам. Что случилось? А что случилось? Ну говорите, ну что случилось? А потом обнаруживаешь, оказывается, девушка взяла и вышла замуж за этого самого бывшего наркомана, и не проверились ничего. Оказывается, у него уже ВИЧ. И взялись. Мы здесь требуем все обязательно пройти медицинское засвидетельствование. Всем обязательно пойти через подготовку, школа подготовки к браку. Всем обязательно сдавать экзамены и все вопросы, прежде чем подготовиться к браку. Но люди идут на свою и зарабатывают смерть холодную. Что такое подготовка? Благодаря этой школе подготовки к браку и всему, мы слушали кассеты, читали книги, отвечали на 70 вопросов. Мы
вы знаете, говорят, что первый год, он самый трудный, потому что люди притираются характерами, и что это время конфликтов больших. Я вам засвидетельствую, благодаря тому, чему мы научились, мы не ссорились, и за 3,5 года еще ни разу в своей жизни не поссорились. Класс! И мы научились дорожить друг другом, и поэтому мы друг у друга самая большая драгоценность. И... Слушай, Вика, когда пастор Sunday это говорит, что мы живем, мы не ссоримся, нет у нас конфликтов в семье, уже 10 лет. Люди говорят, ну это у вас исключение. Потому что люди говорят, исключение всегда будет, везение всегда будет для подготовленных. А для неподготовленных порядок вещей, чтобы было все только плохо. Был момент в моей жизни, когда я еще... Был момент в моей жизни, когда я только задумалась о том, каким я хочу, чтобы был мой муж. И я молилась за своего мужа не часто, недолго. Я просто попросила: Господь, я не знаю, через сколько лет Ты дашь мне мужа, но я прошу Тебя уже сейчас, готовь этого человека, учи ему всему, чего необходимо. И я именно, Бог мне дал такую мудрость молиться я не знала его, я не знала, кто именно это будет, но я просила, чтобы Господь готовил его и меня, и чтобы мы встретились только тогда, когда мы действительно будем готовы служить друг другу, а не требовать каких-то эгоистических желаний. И сейчас мы сами ведем школу подготовки к браку в Правобережной церкви. И мы помогаем и консультируем другим людям готовиться к семейной жизни. Мы счастливы, и я скажу, что счастье в семье – это реально, и это возможно, только готовьтесь. Будьте благословенны. Спасибо, дорогая. Давайте станем. Господи, в имя Иисуса, благодарим Тебя за сегодняшний день и за слово, которое Ты дал нам, и за все благословения, которые мы имеем Тебе. Господь, мы благословляем всех Твоих детей сегодня. И те, которые идут на эти выборы, благослови, Господь, чтобы они смогли делать правильный выбор. Именно Иисуса, мы провозглашаем Твою защиту, Твое благословение на эту конференцию, которая будет на этой неделе. Господь, благослови нас, Господь. И дай, Господь, чтобы мы были подготовлены и могли принять все полноты того, что Ты имеешь для нас на этой неделе. Господь, прикоснись к нам, Господь, подними нас и яви Твою силу и мудрость через всех нас. И используй нас, чтобы быть благословенным для всех, с кем мы будем встречаться в семье, дома, на работе и в церкви во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: